Yeah, filthy animal. Значит, свечка называется, это грязное животное. Если вы помните, они использовали это в фильме Home Alone, «Один дома». Мой даже чихнул. Правда, значит. Она не зажигается. А вот зажглась. Так, значит, это одна из свечек, которую мне мой муж подарил на Рождество. И вроде бы каждая свечка содержит бриллиант. Но я уже одну это сожгла. Значит, в этой свече был маленький такой бриллиантик, как ушко этой иголочки. И по оценке он стоил всего $38. В принципе, так свеча и стоит. Ну, каждая свечка содержит бриллиант. На донышке, вот когда она все сгорит, там будет бриллиантик в такой капсульке. Капсулы такой стеклянный. И может быть даже что бриллиант будет стоить до $12 тысяч оценка. Вот, посмотрим. Но мне свечки нравятся, запах очень приятный. Так, вот, значит, у нас такая вечерняя ambience. Елки уже нет, убрала я. Вот здесь у меня камин. Я уже зажгла. Значит, я начинаю всегда с этим искусственным коленом. Это вот всегда обязательно надо держать закрытым. Я сейчас подложу дерево. Я за камин отвечаю в доме. Удивительно, почему я? Даже неизвестно, потому что я в жизни каминами не занималась. Но вот это моя обязанность. Подбрасывать дрова в камин и убирать тоже его. Это настоящий камин. Здесь очень мало их в Колорадо осталось, настоящих каминов. Я не знаю, что может быть где-то в горах. Потому что камины запрещены в Денвере, потому что полюция, да, этот газ, дым, вот этот, который из дерева выделяет, когда горит, это загрязняет атмосферу. Поэтому настоящие камины здесь запрещены. Ну, смотри, мой вообще лезет прям, он прям здесь, весь здесь, вот прям, говорит: мама, чем ты здесь занимаешься? Так вот, наш дом был построен в 1975 году, и камины тогда еще разрешались. Come here, sweetie. Come here. Come here. Oh, good girl. Such a good. Say hi. This is Kira. This is Max. Она не любит, когда он ее беспокоит, так? Но он будет, потому что он видит, что к ней все внимание. Так вот. В 1975 году был дом построен, и камины в это время разрешались устанавливать в доме. Он уже был встроен в дом к моменту сдачи дома, и некоторые оставили настоящий камин, некоторые убрали, некоторые поставили газовый камин. Но я не хочу газовый, я решила оставить настоящий, потому что у меня всегда была мечта, что у меня будет настоящий камин. Ну, сегодня уже она горит 3-й день. И вот мы можем здесь на донышке видеть эту капсулу. Вот она, видите, свеча горит. Свеча горела на столе. Свеча горела. Вот. Буду ждать, когда свечка окончательно сгорит, и вот эту капсулу я вытащу и вам покажу, что там внутри. Я filthy animal. Ну, так красиво горит вообще. Мне нравятся стаканчики, в которых эти свечки залиты, воск залит. А пахнет как хорошо. Мальчики и девочки, девочки и мальчики. Пахнет обалденно. Шикардос. Значит, будем ждать, когда она совсем окончательно сгорит. И будем делать осмотр капсулы. Какой же там бриллиант. Вот будем теперь ждать, хорошо? Now my beautiful wife, highly intelligent wife, will now unveil the diamond. Да, мне
мне говорит, очень интеллигентная, высокоинтеллигентная жена. Да, мне вот столько интеллигенции надо, чтобы открыть эту. В общем, эта свечка сгорела окончательно. Я felt the animal. И вот эта капсула такая. Открываю, смотрим. Там должен быть бриллиант, по идее. Эта компания говорит, что они... Ну, у меня уже одна свеча сгорела, и там я вам рассказывала. Бриллиант был стоимость $34. Вот такая капсулка. Открывай. Хрен откроешь еще тебе. Открываю ее. И вот эта штука вытаскивается. Melt it all. You can't twist it off? Trying to. Она вообще заплавилась здесь нафиг. Careful. Okay. Get it out. Звездец, блин. Так, вот здесь какой-то... Значит, вот это надо будет мне засканировать. Здесь этот код находится. А в пакетике, по идее, должен был быть бриллиантик, но пакетик, видимо, до того температура нагрелась, он расплавился. Нету никаких бриллиантиков. Если даже есть, он очень маленький. I don't think I can see anything, Al. It's gone. Не бриллиант. Ясный свет. Подождите, а Did может... you find it? No. I don't think it was a diamond. No, it was a paraffin. So plastic bag melt all and diamond is gone. Diamonds don't melt. Well, I know diamonds don't melt, but он говорит, бриллианты не плавятся. Короче, I don't think is there anything, all. Nothing. It's gone. You know what? I can actually scan that thing and see how much was the diamond in it. Короче, я просканирую и узнаю, какая цена у него была, у этого бриллианта. Все расправилось нафиг. Но он, видимо, такой маленький был, что его даже и не видно здесь в пакете. В общем, это все, конечно... Let me take a look, honey. You're going to take a look? If I couldn't see with my not completely screwed up eyes, you think you'll see it with completely screwed up eyes like yours? Is that melted paraffin? This is plastic bag, supposedly. It was so hot it melted. So the basic line, we should actually send it to the company you bought it from. So like, you need to do better job next time to protect the diamonds, because this is like, this is not good. Короче, нету бриллианта, так его и не нашли, пропал он в тумане моря голубого. Но я посмотрю, сколько он стоил. Наверное, особо он ничего не стоил, потому что я его даже найти не могу здесь. Очень такой zero, там, наверное, 0,0004 карата. Такой, наверное. Ну ладно, давайте, пока-пока. Вот такие вот истории. Go. В общем, я вся такая расстроенная была. И он мне говорит, слушай, на Новый год у нас еще бутылка осталась с Нового года, Кристалл. Мы ее так и не открыли. Он мне ее подарил на день рождения. Говорит, давай откроем. Кристалл тебе хоть какой-то будет, если не даймонд, если не бриллиант. Вот, открываем. Такая вот коробочка. Шампанское Кристалл. С сертификатом вот такой вот здесь. С книжечкой. Здесь написано, наверное. Будем открывать.
Have you had crystal before, Al? No. Just Boone's Farm. Just what? Boone's Farm. What is that? That's a cheap wine. Бунсфарбер. Дешевое вино пил. Он вино у меня не любит. You don't like wine. No. This is in college when it was cheap. Кристалл для вас. С Новым годом всех. В 2024 это старый Новый год. Вот так вот. Гулять так гулять. У меня еще пальцы так замерзли после улицы. Окей. Профессионально так открыл. Он бы все разбрызгал нафиг. I said that you would like splash it all over. And the way I open it. Okay, whatever. I'm not the professional. That's why there's beer. Он говорит, я не профессионал, поэтому я пью пиво. Well, I guess I am a professional champagne drinker, huh? That's what you try to say? Yeah. Ну вот, считается одной из дорогих шампанских. Кристалл. Конечно, другое есть тоже еще дорогое. Так вот. You go. That's for What? I can't hold both, honey. Yes, you can. All right. Cheers. Happy Okay. New Year. And tequila. I think I need to keep it more in the refrigerator.